Э, идея конкурса, э, на беду, на беду. идея конкурса, она появилась от того, что у нас юго-восточная часть. Я сам приехал с Невробетровска и живу сейчас в Киевской области в селе Петровском. И у нас как бы так э, все было принято, что э, ну все там разговаривали по-русски, как бы вот эта советская э, культура, она осталась в дедушках, бабушках в родителях, и то поколение, и части последующего, оно этот советский, Савдыповский такой менталитет, он переходил дальше. Сегодня, сегодня мы говорим о том, что Юго-Восток, Юго-Восток нуждается не такой резкой укранизации, как бы там прямо вот давай там с утра до вечера, у ночи просыпайся и по Мы не об этом говорим. Мы говорим о том, что наш менталитет и наши менталитеты детей наших, он уже сформирован с нацией, национальность, как в любой национальной культуре. В любой стране э, с уважением могут относиться к другим, так сказать, народностям, к другим языкам. Но есть у нас свой, и мы стали украинцами не, под, не, не в девяносто первом году, а вот после Майдана. Поэтому сегодня э, этот конкурс, он не, не то, чтобы сделать какой-то раскол между... А он, наоборот, будет э, соединять Запад и Восток, Юг и Север. Он, наоборот, сделает еще ближе детей.